этим вместе. В свой 25-й день рождения Астрий Кескус в Нарве разыгрывает незабываемые впечатления и подарки. Посети на этой неделе нашу страничку в Facebook и испытай удачу. Астрий Кескус в Нарве. Всегда рядом. Покупайте звезды недели! На этой неделе в магазинах Максимаркет и Консум. Нарезанный сыр Эйсти, Валио Атлет, 500 граммов с карточкой КОП всего 2,19. 4,38 за килограмм. Давайте экономить! Время выбрать смартфон Samsung премиум-класса. Обменяй старый телефон и получи его двойную стоимость до 600 евро на покупку мощного Galaxy S21 или эксклюзивных раскладных Galaxy Z Fold 2 и Z Flip 5G. Поспеши, предложение в силе до 25 апреля. Подробнее об условиях у наших партнеров и на Samsung.ee. Денежные переводы Корона Pay в твоем мобильном. Установи бесплатное мобильное приложение и отправляй деньги из Эстонии в Россию и другие страны легко и по выгодному курсу. Корона Pay. Просто отправлять, легко получать. А главное, без комиссии. Услуга предоставляется Корона Pay Europe Limited. Условия обслуживания на coronapay.com. Доброе утро, это утреннее шоу «Запускай» на Sky Radio. Прямо сейчас берите в руки телефон, отправляйте смс на номер 1520, пишите там Sky Radio. Это имеет смысл делать тем, кто хочет свой дом сделать умным. И таким образом, чтобы все у вас было просто фантастически. Умные гаджеты мы разыгрываем от Xiaomi. Например, вам может достаться умная камера видеонаблюдения, позволяющая получать четкую картинку даже при плохом освещении. Она поддерживает голосовое общение в режиме реального времени, обнаруживает движение и распознает даже лица. Придет к вам в гости Ольга Петрова, вы сразу... Опа, Петрова, да. Это Петрова пришла. 70 евро стоит такая камера на сайте mihome.ee. Вообще на сайте mihome.ee много всего вы найдете. Но выиграть у нас можно... Не только камера. Классные гаджеты на сумму более 1000 евро. Отправляйте смс номер 1520 и пишите там Sky Radio. Это интересно. Интересно? Расскажем вам про первую... нет, не про первую. Расскажем про Матья Моторезе, Да. управляющий океанариумом, очень доволен тем, что любимая девушка разделяет его страсть к дайвингу. Пара одержима погружениями и подводными приключениями. Когда мужчина решился сказать Фионе, что он ее любит, сделано это было под водой при помощи надписи на доске. И вот теперь, в общем, в очередной раз он пригласил свою возлюбленную понырять. А пара, да. Предложение. Пара отправилась на остров Рождества. Есть такой остров. И там на глубине 11 метров романтик стал показывать Фионе ламинированные таблички, на которых спрашивалось, согласна ли она стать его партнером по дайвингу на всю оставшуюся жизнь. После появилось обручальное кольцо, в общем, спрятанное в мешке. В большом таком Да. огромном мешке. Несмотря на подводное снаряжение, влюбленные даже обнялись и поцеловались. Ну, естественно, еще и было снято видео, которое потом было выложено в соцсети. Соцсети в восторге. Все такие, ми-ми-ми, как это классно, Он классно. доски ей показывал на 11-метровой глубине. Как это романтично! Романтично. Как это романтично! Не, молодец, мне кажется, прям молодец. Ну, особенно учитывая, Ты бы что они хотела, да? дайверы. Но это круто, когда это не как-то вот прямо по-обычному, а когда вот так, и у вас есть какое-то общее хобби, в которое можно внедрить вот эту вот тему, это классно. Мы хотим спросить у вас, как вам делали предложение или как вы делали предложение? Это был какой-то креатив невероятный, или это был достаточно такой классический вариант, или это вообще было между делом? Может быть, вы ехали в автобусе в Нарву и такие типа, что, может, поженимся? Ну, давай. 5121-98-4. Мы ждем ваших смс и WhatsApp на этот бесплатный номер, потому что нам очень интересно знать, как вам делали предложение. И, конечно же, вы можете позвонить 67 88 98 4. А еще можно сделать предложение при помощи утреннего шоу «Запускай». Вообще всегда можно написать нам utro@sky.ee. И мы с радостью все Мы организуем. вас сконнектим
коннектим, и все будет у вас отлично. Как Ольге Петровой делали предложение? Слушай, ну это не был какой-то прямо мега креатив, но я помню, что было очень много цветов, просто было заставлено полностью помещение цветами, и... А тебе в помещении делали? Да, мне делали в помещении, и места живого не было от цветов, это были мои любимые ирисы, так что, ну, в целом, все достаточно миленько было. Нам написали тут сообщение: на воздушном шаре во время заката. С ума сойти. Вот тут, понимаешь, тоже на воздушном шаре поднимешься во время заката, а потом опа, и какой-нибудь дождь пойдет. Или она отказывает. Или она и вам надо, короче, тупо еще приземлиться. А, кстати, есть же, да, эти ролики, там, короче, когда парни делают предложение, а это все снимают, а девушки отказывают. И они такие, no. И да, и это неловкий, конечно, момент. Одно дело, когда вы где-то на земле, и ты можешь просто пойти сразу порыдать, а другое дело воздушный шар. Да, но там можно сразу выяснить отношения. Можно поговорить, узнать, что ей не нравится, собственно говоря. Потому что ей-то некуда сбежать. У меня было вообще без романтики, потому что один раз было по приколу, другой раз тоже по приколу. Но потом, в общем, оказалось по любви. Так себе прикольчик-то, конечно, да? Ну, да. Поэтому... Не закончилось все, что в первый раз, что во второй. Все тоже закончилось по приколу. Пишет нам: излишний пафос не люблю. Да. Это, да, вот человек не хочет на воздушном шаре. А как же вставать на одно колено там? На дарить Эйфелевой цветы? башне. Ой, это вообще, это так сахарно. Прям вот засахарено. Вот ехать в Париж и делать там влюбленные фотографии. Ну и что? Это ужасно. Да и для кого ужасно? Я очень люблю Париж. Очень. Для влюбленных это хорошо, а мнение окружающих вообще не должно интересовать. Если вам кайфово, делайте в Париже влюбленные фотографии. Я помню, мы с подругой идем, значит, по этому самому, по городу, по Парижу, и там какие-то влюбленные фотографируются. И ее это так злило прям. Вот она прям вот не любит вот этого всего. Она живет там. И она прям вот им говорит: вы разведетесь скоро, ничего у вас не получится. Вот эти вот обиженные жизнью люди, на самом деле, лучше бы, конечно, не встречались на пути. Не, она не обиженная жизнью, у нее все хорошо. Ну тогда какое тебе дело до тех, кто целуется? Но она считает, что вот... Вот, это значит, что она обиженная жизнью, потому что человек, у которого все хорошо, он будет радоваться с других или максимум игнорировать, вообще не обращать внимания. Пишут, можно скинуть ее с шара. Это, конечно. Если она откажет. А еще пишут, во время дежурства в больнице под новогодний салют. А нет, я сначала прочитала салат, я думаю, о, новогодний салат. Хорошо. В салат новогодний положить кольцо, и она будет его есть и найдет там кольцо. Главное, чтобы она его не съела, конечно. Главное, чтобы она не сломала себе зуб. Да. Расскажите нам, как вам делали предложение 512198,4. Только на Sky Radio. По будням утреннее шоу запускай.